Дональд Трамп провел первое заседание Совета мира. Теперь считают миллиарды, кто сколько скинется на восстановление Газы. Американский удар по Ирану может произойти уже в эти выходные. Британцы отказали в размещении американских сил для проведения операции на Ближнем Востоке. Нетаньяху готовит ответный удар в случае атаки Ирана по Израилю. Бывшего принца Эндрю допросили и отпустили. Трамп говорит, его арест – это позор. Скандальный саммит по искусственному интеллекту в Нью-Дели. Моди уверяет, Индия может стать мировым центром ИИ. Кризис в Вегасе. Город развлечений сталкивается с туристическим спадом. Число посетителей упало на 6%. Авиакомпании отменяют рейсы, гостиницы дешевеют, бизнес готовится к сокращениям. А теперь об этом подробно и по делу. Это «Один день». Подпишитесь, поставьте лайк этому видео и оставьте свой комментарий. Заранее спасибо и начинаем. Новый орган, созданный по инициативе Дональда Трампа, собрал представителей десятков стран, чтобы обсудить будущее Газы и роль США в регионе. Среди участников бывший премьер Великобритании Тони Блэр. Газа не такой, какой она была, а такой, какой она должна быть, включая ее систему управления. Эффективные государственные институты, служащие людям, деловая среда, в которой процветает предпринимательство, система образования, воспитывающая молодежь в духе терпимости и стремления к достижениям, и технологически продвинутое общество, использующее возможности цифровой революции. Это видение Газы как части Ближнего Востока, живущего в мире, не фальшивого мира из деклараций, которые никто не имеет в виду, и соглашений, которые никто не собирается соблюдать, а подлинной приверженности региону, где, будь ты мусульманин, еврей, христианин, человек любой веры или без нее, ты можешь подняться собственными усилиями и чувствовать, что твое правительство рядом с тобой, а не у тебя на шее. Зять президента США Джаред Кушнер говорит о партнерстве и попытке создать условия для стабильной и мирной жизни в регионе. Мы здесь, чтобы помочь людям Газы, поддержать их и дать им все возможности добиться успеха. И мы действительно видим это как партнерство с ними и с израильтянами, чтобы понять, сможем ли мы создать среду, которая будет мирной, которая сможет нормально функционировать и которая даст людям возможность жить лучше. И думаю, вы сегодня увидели часть этой работы, и надеюсь, она будет успешной. Как я уже сказал, провал не вариант. Госсекретарь Марко Рубио подчеркивает срочность задачи. По его словам, альтернативы текущему курсу по Газе нет, а возврат к войне никто не рассматривает как вариант. Мы хотим немного поговорить о стратегическом видении этой организации, и мы должны сделать все правильно. Для Газы нет плана «Б». План «Б» — это возвращение к войне. Никто здесь этого не хочет. План «А» — единственный путь вперед — это восстановить Газу таким образом, чтобы был прочный и устойчивый мир, где все смогут жить бок о бок друг с другом и больше никогда не беспокоиться о возвращении к конфликту, к войне, к человеческим страданиям и разрушениям. Сам Трамп заявляет о намерении усилить Организацию Объединенных Наций и пообещал ей финансовую поддержку. Мы будем очень тесно работать с Организацией Объединенных Наций. Мы собираемся вернуть ее в строй. Я думаю, у ООН огромный потенциал, действительно огромный. Она не реализовала свой потенциал. 8 войн, я ни об одной из них даже не говорил с ООН, а должен был говорить с ними обо всех. Когда-нибудь меня здесь не будет, а ООН будет. И думаю, она станет намного сильнее. Совет мира будет почти что присматривать за ООН и следить, чтобы она работала должным образом. Но мы собираемся укрепить ООН. Мы позаботимся о том, чтобы у нее были хорошие условия и инфраструктура. Им нужна помощь, и им нужна помощь в финансовом плане. Мы поможем им финансово. И мы сделаем так, чтобы ООН была жизнеспособной. И в ООН есть очень хорошие люди, которые могут хорошо делать свою работу. Но, как я говорю это уже много лет. У ООН колоссальный потенциал. Многим не нравилось, когда я это говорил. Они говорили: «О, тебе не стоит так говорить, потому что нам все равно на ООН». Нет, это действительно очень важно. И я думаю, что со временем она все-таки реализует свой потенциал. Это будет большой день. Также на саммите Трамп сообщает о миллиардах долларов, собранных на восстановление Газы, и о вкладе, который готовы внести сами Штаты. Говорит об Иране и снова вспоминает Нобелевскую премию мира. В ноябре Совет Безопасности ООН единогласно одобрил создание Совета мира. А в прошлом месяце в Давосе мы приветствовали более 20 членов этой очень важной новой организации. И мы очень тесно работаем с Организацией Объединенных Наций. Фактически, я собираюсь немного позже поговорить с генеральным секретарем, это хороший человек, и у меня с ним были хорошие отношения. Если не считать того, что в моем прошлом выступлении они выключили мой телесуфлер. У них были очень интересные встречи, связанные с тем, что, как вы знаете, Иран сейчас горячая точка.
Они встречаются, и у них хорошие отношения с представителями Ирана. И, знаете, идут хорошие переговоры. За эти годы оказалось, что заключить содержательную сделку с Ираном непросто. Мы должны заключить содержательную сделку, иначе происходят плохие вещи. Но мы должны заключить содержательную сделку, и у них отличные отношения с представителями Ирана. И у нас еще есть работа с Ираном. У них не может быть ядерного оружия. Все очень просто. Невозможно иметь мир на Ближнем Востоке, если у них есть ядерное оружие. И у них не может быть ядерного оружия. Им об этом очень жестко сказали. И сейчас самое время для Ирана присоединиться к нам на пути, который завершит то, что мы делаем. И если они присоединятся, это будет отлично. Если они не присоединятся, это тоже будет отлично. Но это будет совсем другой путь. Они не могут продолжать угрожать стабильности всего региона, и они должны заключить сделку. А если этого не произойдет, я, возможно, смогу это понять. Если не произойдет, значит, не произойдет. Но плохие вещи случатся, если этого не будет. Война в Газе закончена. Она закончена. Есть небольшие очаги. Небольшие очаги. Хамас, я думаю, они собираются сдать свое оружие, как и обещали. Если нет, их, знаете ли, ждет жесткий ответ. Очень жесткий. Они этого не хотят. Они вошли в Иран и полностью уничтожили ядерный потенциал. И когда это произошло, когда это было уничтожено, внезапно на Ближнем Востоке наступил мир. Потому что раньше над Ближним Востоком нависала черная туча. И если бы этого не сделали, эта туча там бы и осталась. И такие страны, как Саудовская Аравия, такие страны, как Катар, никто не смог бы ничего подписать. У вас была бы эта угроза. Нельзя было бы иметь мир на Ближнем Востоке. Так что теперь, возможно, нам придется сделать еще один шаг, а возможно и нет. Может быть, мы заключим сделку, вы узнаете об этом, вероятно, в ближайшие примерно 10 дней. Но вместе мы привержены достижению такой Газы, которая будет должным образом управляться на всей территории. Весь регион будет... Вы знаете, так много стран, которые на самом деле не имеют прямого отношения к Ближнему Востоку, но находятся относительно рядом. Все они вовлечены. Они хотят прийти и воевать. Они все время говорят мне, мы хотели бы отправить солдат, если это будет необходимо. И я не думаю, что это будет необходимо. Есть две страны, которые хотят войти и серьезно ударить по Хамас. Я сказал, я очень надеюсь, что это не понадобится, потому что они дали обещание. И они пообещали мне, что избавятся от своего оружия. Похоже, что они собираются это сделать, но нам еще предстоит увидеть. Но это больше не рассадник радикализма и террора. И чтобы положить этому конец, мы сегодня, и я с радостью объявляю, что Казахстан, Азербайджан, ОАЭ, Марокко, Бахрейн, Катар, Саудовская Аравия, Узбекистан и Кувейт внесли в общей сложности более 7 миллиардов долларов в пакет помощи. Это здорово. Спасибо, ребят. Спасибо. Я рад объявить, что Норвегия согласилась принять у себя мероприятие, которое соберет Совет мира. Когда я увидел эту записку, я подумал, я рад объявить, что Норвегия... И решил, что сейчас скажут, что они дают мне Нобелевскую премию. Это менее захватывающе. Тут написано, я рад объявить это, Норвегия. А я уже думаю, отлично, я наконец-то получил Нобелевскую премию. Наконец-то. Наконец, они все сделали правильно. Но мне все равно. Мне не нужны Нобелевские премии. Мне важно спасать жизни, просто чтобы вы понимали. И Управление ООН по координации гуманитарной помощи собирает $2 миллиарда на поддержку Газы. Кроме того, Япония только что согласилась провести сбор средств для помощи. И это будет очень крупное мероприятие. Очень крупное? Оно уже успешное. Мы знаем некоторые цифры, которые сейчас обсуждаются. В нем примут участие и другие страны региона, включая Южную Корею, Филиппины, Сингапур и других. И я знаю, что будет участвовать Китай, и, думаю, будет участвовать Россия. Думаю, так и будет. Я хочу сообщить вам, что Соединенные Штаты внесут вклад в размере $10 миллиардов в Совет мира. Спасибо. И нет ничего дешевле, чем мир. Знаете, когда вы идете на войну, это стоит в 100 раз больше, чем достижение мира. У нас вон там в конце сидит человек, который улыбается, потому что вы это поняли после 30 лет борьбы. Верно? 30 лет борьбы. И мы это сделали. Я хочу вас за это поблагодарить. Это было великое дело, которое вы сделали. Вы и...
ваш новый друг. Они пришли ко мне в офис и сказали: я воюю уже 22 года, а теперь ты там уже 23 года, верно? Но я воевал 22 года. Все, что я делал, это воевал с этим джентльменом. Думаю, они стали друзьями, верно? И мы все уладили примерно за 24 часа, верно? И это был хороший мир. Думаю, они стали друзьями. Не уверен, что мне разрешено так говорить. Во время круглого стола Совета мира приглашенные лидеры одобрили 20-пунктный план Трампа по Газе и предложили свою помощь в его реализации. Индонезия пообещала до 8 тысяч военнослужащих для международных сил стабилизации, Египет поддержал рамку Трампа и заявил, что продолжит подготовку палестинской полиции и поддержку ранних проектов восстановления в Газе. Катар обязался выделить $1 миллиард на миссию Совета, а Объединенные Арабские Эмираты объявили о дополнительной помощи в размере $1,2 миллиарда. Помочь обещает и Казахстан. Казахстан готов предоставить гуманитарную помощь для укрепления продовольственной безопасности в Газе и за ее пределами. Казахстан планирует предоставить 500 стипендий палестинским студентам для обучения в наших университетах в течение 5 лет. Мы можем поделиться нашим международно признанным опытом в сфере электронного правительства и другими цифровыми решениями. Казахстан готов поддержать вспомогательные силы безопасности, направив воинские подразделения, включая медицинские, а также отправив наших наблюдателей в Центр гражданско-военной координации. Устойчивое развитие на Ближнем Востоке требует новых способов продвижения мира, сотрудничества и доверия по всему региону. Кроме всего прочего, президент Казахстана Касым-Жомарт Токаев предложил создать премию имени Трампа. Спецнаграду Совета мира имени президента Трампа, чтобы отметить его выдающиеся заслуги в миротворческой деятельности. К слову, доехать на первое заседание Совета мира удалось не всем. Белорусской делегации не выдали визы, несмотря на то, что все документы были поданы в срок и все процедуры соблюдены. Минск заранее уведомил организаторов, что по решению Александра Лукашенко участие во встрече примет министр иностранных дел Максим Рыженков. При этом приглашение от президента США было адресовано лично Лукашенко. Президент США Дональд Трамп обсуждал возможные сроки нанесения ударов по Ирану, вплоть до ближайших выходных, сообщает CBS News со ссылкой на источники. Военные, по словам собеседников телеканала, уже докладывали президенту, что готовы к действиям уже в эту субботу, 21 февраля. Однако окончательного решения о начале операции еще нет. Собеседники описывают обсуждения в Белом доме как динамичные и продолжающиеся, поскольку руководство страны оценивает риски эскалации и возможные политические и военные последствия. Перед лицом возможного ответа Ирана Пентагон временно перемещает часть персонала из региона, что является стандартной практикой перед потенциальной операцией, подчеркивают источники CBS. Пресс-секретарь Белого дома также заявила, что, несмотря на аргументы в пользу удара, Трамп предпочитает дипломатический путь, но настаивает, чтобы Иран заключил выгодную сделку. Британское правительство не разрешило Соединенным Штатам использовать свои военные базы для возможных ударов по Ирану, сообщает The Times. Речь идет о двух ключевых объектах – авиабазе Раф-Ферфорд в графстве Глостершир и военно-воздушной базе на острове Диего-Гарсия в Индийском океане, которые традиционно использовались силами США для операций на Ближнем Востоке. По существующим соглашениям между Лондоном и Вашингтоном, американские военные могут применять эти объекты только при предварительном согласии британского правительства. Официальный Лондон опасается, что удар США по объектам в Иране может нарушить нормы международного права, поскольку с точки зрения британских юристов нет юридической разницы между страной-исполнителем и государством, которое предоставляет свою инфраструктуру для атаки. Отказ Великобритании стал предметом дипломатического напряжения. По данным источников, Дональд Трамп отозвал поддержку соглашению о передаче архипелага Чагос под юрисдикцию Маврикия, где расположена база Диего-Гарсия. Премьер-министр Израиля Биньямин Нетаньяху сказал офицерам, что позиция страны по переговорам с США и Ирана ясна, и в случае атаки ответ будет невообразимым. Он настаивает на демонтаже иранской ядерной инфраструктуры и считает это ключом к соглашению. Ожидается, что 28 февраля госсекретарь США Марко Рубио приедет в Израиль, чтобы обсудить Иран с Нетаньяху. Мы действуем в тесной координации с нашим великим союзником, Соединенными Штатами. Я ясно изложил своему другу, президенту Трампу, принципы, которые с точки зрения Израиля должны направлять любые переговоры с Ираном. Мы готовы к любому сценарию. И одно несомненно. Если аятоллы совершат ошибку и нападут на нас, они столкнутся с ответом, который они даже не могут себе представить. В британском городе Айлшем камеры сняли, как Эндрю Маунтбеттен Виндзор покидает полицейский участок.
Младшего брата короля Чарльза задержали и почти 12 часов допрашивали по подозрению в злоупотреблении служебным положением. Следствие проверяет обвинение в том, что он мог передать конфиденциальные документы Джеффри Эпштейну. Сейчас бывшего принца отпустили под следствием, он остается под подозрением. В Букингемском дворце заявили, что король воспринял эту новость с глубокой тревогой. Премьер-министр Кир Стармер также прокомментировал арест бывшего монарха. Должен ли Эндрю Маунтбаттен-Виндзор дать показания? Да. Любой, у кого есть какая-либо информация, должен дать показания. Так что будь то Эндрю или кто-то другой, любой, у кого есть относящаяся к делу информация, должен обратиться в соответствующий орган. В данном случае мы говорим об Эпштейне, но есть и много других дел. И, по моему мнению, любой, у кого есть информация, связанная с любыми аспектами насилия в отношении женщин и девочек, имеет обязанность выступить и сообщить об этом, кем бы он ни был. Прокомментировал арест Эндрю Маунтбаттен-Виндзорского и Дональд Трамп. У меня есть вопрос о большом событии за рубежом сегодня. Там арестовали принца Эндрю по делу, связанному с Джеффри Эпштейном. Как вы думаете, люди в этой стране, в какой-то момент соратники Джеффри Эпштейна тоже окажутся в наручниках? Ну, знаете, я в каком-то смысле эксперт, потому что меня полностью оправдали. Это очень приятно. Я могу говорить об этом совершенно спокойно. Я считаю, что это позор. Думаю, это очень печально, и это очень плохо для королевской семьи. Это очень-очень печально для меня. Видеть такое и видеть, что происходит с его братом, который, очевидно, очень скоро приедет в нашу страну. И он фантастический человек, король. Так что я считаю, что это очень печально. И это действительно интересно, потому что раньше никто не говорил об Эпштейне, когда он был жив, а теперь говорят. Но я тот, кто может об этом говорить, потому что меня полностью оправдали. Я ничего не сделал. Более того, все было наоборот. Он был против меня. Он боролся со мной на выборах, как я только что узнал из последних 3 миллионов страниц документов. В северо-западных территориях Канады военные провели учения в настоящих арктических условиях. При морозе под минус 45. Подразделение полка Loyal Edmonton Regiment отрабатывало оборону блокпоста у небольшого аэропорта. По сценарию противник подошел на снегоходах. Завязалась учебная перестрелка. Солдаты заняли позиции, пошли вперед и нейтрализовали атакующих. Холод здесь, но такой же противник, как и условный враг. В тяжелой экипировке двигаться сложнее, реакции медленнее. Каждое действие занимает больше времени. Но, как говорят сами военные, задачу все равно можно выполнить. Просто приходится работать аккуратнее и спокойнее. Во время учений отработали и эвакуацию раненых. Их вынесли на санях, передали медикам и погрузили в вертолет. Маневры проходят вместе с местными общинами. Военные используют не только технику, но и знания людей, которые живут в этих местах и умеют выживать в суровой Арктике. На фоне растущего интереса к региону такие тренировки для Канады становятся все важнее. Сейчас, с учетом ветра холодового фактора, примерно минус 45. В холоде все занимает больше времени. Снег, лед, передвижение, снаряжение. Все сильно отличается от обычных условий умеренного климата. Все движется медленнее. На расчеты уходит больше времени, и реакции у наших солдат медленнее, но мы все равно можем выполнить задачу. У нас была имитация атаки противника на наш автомобильный КПП у места бивака. В этом эпизоде противник подошел на снегоходах. Небольшая группа вступила с нами в бой, мы открыли ответный огонь, продвинулись вперед и нейтрализовали противника. В ходе атаки у нас было 2 пострадавших, которых мы смогли эвакуировать в пункт сбора раненых, где наши медики сейчас проводят сортировку и готовят их к дальнейшей эвакуации. На полигоне Берген в Германии продолжаются учения НАТО Steadfast Dart-26. Около 350 военных из 5 стран отрабатывают действия на пересеченной местности с бронетехникой, вертолетами и беспилотниками, без участия американских военных. Солдаты тренируются штурмовать позиции, проверять здания и работать с дронами и роботизированной техникой. В НАТО говорят, что цель маневров — проверить, как быстро можно собрать и перебросить силы быстрого реагирования. Всего в учениях задействованы около 10 тысяч человек, и они продлятся до марта. Стойкое копье 2026 — это крупнейшее учение НАТО в этом году, и они направлены на отработку развертывания так называемых сил быстрого реагирования союзников. Это, образно говоря, пожарная команда НАТО, которая включает все с самого начала — сухопутные войска, авиацию, флот, киберкомпонент. И этот набор инструментов должен быстро перемещаться. Именно этому в первую очередь и посвящены учения, чтобы мы могли быстро перебрасывать войска, которые в этом году составляют силы быстрого реагирования союзников. Как центральная страна в Центральной Европе, Германия рассматривается как логистический узел, своего рода хаб для таких операций.
Поэтому сейчас АРФ собирают в Германии и в случае необходимости будут перебрасывать отсюда туда, где это потребуется. Швеция объявила о новом пакете военной помощи Украине на сумму около $1,5 миллиарда. В него войдут системы ПВО, дроны, дальнобойные ракеты и боеприпасы. По словам министра обороны Пала Йонсона, это уже 21-й пакет поддержки. Общий объем шведской помощи Украине с начала войны превысил $11 миллиардов. Власти рассчитывают, что парламент утвердит решение быстро. В Кении заявили, что больше 1000 граждан страны оказались втянуты в войну в Украине на стороне России. Об этом в парламенте рассказал лидер большинства Кимани Чунгва, ссылаясь на данные разведки. По его словам, людей вербуют через сомнительные агентства и посредников. В основном ищут бывших военных, полицейских и просто тех, кто остался без работы. Им обещают большие зарплаты, около $3000, крупные бонусы, до $10 000 и даже российское гражданство. Чтобы не привлекать внимание, будущие рекруты вылетают из страны как туристы, а маршруты постоянно меняют через Турцию, ОАЭ и другие страны Африки. По состоянию на февраль 2026 года статус некоторых кенийцев, отправившихся в Россию, таков. 39 госпитализированы, 30 репатриированы, 28 числятся пропавшими без вести, 35 размещены в лагерях или на базах, 89 на передовой, 1 задержан и 1 завершил контракт. Российское посольство в Кении отрицает незаконную вербовку, но признает, что иностранцы могут вступать в армию добровольно. Власти Кении тем временем готовятся обсуждать эту проблему с Москвой. Саммит India AI Impact в Нью-Дели, который должен был показать технологические амбиции страны, начался с хаоса. В первые дни толпы, длинные очереди и путаница с безопасностью. Делегаты рассказывают, людей внезапно просили покинуть павильоны, а потом спешно возвращаться за вещами. Один из стартаперов заявил, что после такой эвакуации у него пропали и носимые устройства. К проблемам добавился и скандал с роботом. Университет Галготиас убрал свой стенд после того, как коммерческую китайскую робот-собаку представили как собственную разработку. Еще один удар – отказ Билла Гейтса от запланированного выступления. Организаторы говорят о смене фокуса, оппозиция, о провале подготовки. Министр информационных технологий Индии Ашвини Вайшнави извинился и пообещал навести порядок. Но гости жалуются. Навигация слабая, мест не хватает, интернет подводит. И несмотря на скандалы, Нарендра Моди заявил, что Индия может стать мировым центром доступного, масштабируемого и безопасного ИИ. Я говорю это с ответственностью и гордостью. Индия не боится. Индия видит в ИИ возможность и будущее. У нас есть талант, энергия и понятная политика. Сильная ИТ, основа и сертифицированная экосистема делают Индию естественным центром для доступных, масштабируемых и безопасных решений в области ИИ. У Индии есть разнообразие, демография и демократия. Модель ИИ, которая работает в Индии, может быть внедрена по всему миру. Поэтому я приглашаю вас проектировать и разрабатывать в Индии, поставлять миру, служить человечеству. Лас-Вегас, город, который живет за счет туризма, подает тревожные сигналы. По пятницам аэропорт все еще заполнен, но уже к понедельнику потоки заметно редеют. Это отражается и в ценах на отели, и в расписаниях авиарейсов, и в зарплатах работников сферы услуг. В 2025 году Лас-Вегас принял на 3,1 миллиона туристов меньше. Это падение на 7,5% и самое резкое снижение за всю историю наблюдений, если не считать пандемию. Пассажиропоток в аэропорту Гарри Рид сократился примерно на 6%, а в декабре, обычно пиковом месяце, сразу на 10%. Экономисты говорят о растущем разрыве. Состоятельные путешественники продолжают тратить, а средний класс все чаще отказывается от поездок. Особенно заметно это в будни. Именно в эти дни отели обычно зарабатывают на стабильной загрузке. Сейчас же номера заполняют скидками и бонусами, но доход на номер в середине недели все равно упал примерно на 11%. Авиакомпании уже сократили количество рейсов в Лас-Вегас, а канадские перевозчики урезали вместимость почти на треть. На фоне политической напряженности и снижения желания ездить в США. На стрипе это чувствуют работники. Чаевые меньше, дополнительные смены исчезают, первыми страдают почасовые и временные сотрудники. Профсоюзы говорят, спад начинается не с массовых увольнений, а с сокращения часов. Экономисты считают, что ключевым испытанием станет весна, когда семьи начнут бронировать летние поездки. И если поток туристов не восстановится, город, живущий развлечениями, может столкнуться с более серьезным замедлением.